барашка? А? Что? Барашка нарисуй. Вот. Вот тебе ящик, а в нем сидит твой барашек. Вот это хорошо. А как ты думаешь, много этому барашку надо травы? А что? Ну, у меня дома всего очень мало. Не волнуйся. Я даю тебе совсем маленького барашка. Да? Но не такой же маленький. Смотри, он уснул. Вот так я познакомился с маленьким принцем. Я чувствовал себя ужасно неловким и неуклюжим. На звезде, на планете, на моей планете по имени Земля плакал маленький принц, и нужно было его утешить. А я не знал, что еще ему сказать. Как позвать, чтобы он услышал? Как догнать его душу, ускользающую от меня? Ведь она такая таинственная и неизведанная. Это страна слез. Ах, я на силу проснулась. Прошу извинить, я еще совсем растрепанная. Будьте так добры, позаботьтесь обо мне. Пусть приходят тигры, не боюсь я их когтей. А на моей планете тигры не водятся, и потом тигры не едят траву. Я не трава. Ах, извините. Очень неуютная планета. Там, откуда я прибыла, там... Ну так где же ширма? Я хотел пойти за ней. Ну не мог же я вас не дослушать. Да-да, я люблю тебя. Моя вина, что ты этого не знал. Да это и не важно. Но ты был такой же глупый, как я. Постарайся быть счастливым. Да оставь колпак. Он мне больше не нужен. Но ветер. Да не так уж я и простужен. А ночная свежесть пойдет мне на пользу. Ведь я цветок. Да не тяни же! Это невыносимо! Решил уйти. Так уходи. Подданный. Подойди, я хочу тебя рассмотреть. Ваше Величество, можно вас спросить? Повелеваю, спрашивай. Ваше Величество, где же ваше королевство? Везде. И все это ваше? Ну да. И звезды вам повинуются? Ну конечно, звезды повинуются мгновенно. Я не терплю непослушания. Вот бы мне такое могущество! Мне кажется, где-то на моей планете живет старая крыса. Я слышу, как она скребется по ночам. Ты бы мог судить эту старую крысу, время от времени приговаривая ее к смертной казни. От тебя будет зависеть ее жизнь. Но потом каждый раз нужно будет ее помиловать. Надо беречь старую крысу. Она ведь у нас одна. Не люблю я выносить смертные приговоры. И вообще мне пора. Нет, не пора. Прощайте. Что это ты делаешь? Пью. Зачем? Чтобы забыть. О чем забыть? Хочу забыть, что мне совестно. А чего тебе совестно? Совестно пить. Тогда зачем пьешь? Чтобы забыть.
о чем забыть? Забыть, что мне совестно. Ну, а чего тебе совестно? Совестно пить. Если у меня есть цветок, я могу его сорвать и унести с собой. А ты ведь не можешь забрать звезды? Нет, но я могу их положить в банк. Как это? А так, пишу на бумажке, сколько у меня звезд. Потом кладу эту бумажку в ящик и запираю его на ключ. И все? Этого довольно? У меня есть цветок, и я каждое утро его поливаю. У меня есть 3 вулкана, я каждую неделю их прочищаю. И моим вулканам, и моему цветку полезно, что я ими владею. А звездам от тебя нет никакой пользы. Так, я человек серьезный, мне не до болтовни. 2 до 5, 7, 7 плюс 8, 15. Добрый день. Почему ты сейчас погасил фонарь? Такой уговор. Добрый день. А что это за уговор? Гасить фонарь. Добрый вечер. Зачем же ты опять его зажег? Такой уговор. Не понимаю. И понимать нечего. Уговор есть уговор. Добрый день. Тяжкое у меня ремесло. Когда-то это имело смысл. Я гасил фонарь по утрам, а вечером опять зажигал. И у меня оставался день, чтобы отдохнуть, и ночь, чтобы выспаться. А потом уговор переменился? Уговор не менялся. В том-то и беда. Моя планета год от года вращается все быстрее, а уговор остался прежний. Добрый вечер. Тогда плохо твое дело. Плохо мое дело. Добрый день. Вот человек, которого все стали бы презирать. И король, и честолюбец, и пьяница, и делец. А между тем только он один, по-моему, не смешон. Может быть, потому что он думает не только о себе. Вот с кем я мог бы подружиться. Ну, его планетка уж очень крохотная. Там нет места для двоих. Смотри, вон моя планета, как раз над нами. Но как до нее далеко. Красивая планета. А что ты будешь делать здесь, на Земле? Да я поссорился со своим цветком. А, вот оно что. А где же люди? В пустыне все-таки одиноко. Среди людей тоже одиноко.